Наш герой духовий музичний інструмент, сконструйований 1842 року бельгійським майстром Адольфом Саксом. Артем Менделенко грає вже 25 років. А почалося все з училища Глієра, куди його юнаком привів батько. Вибрав, скажімо так, не я інструмент а вибрали мої батьки, тому що. Мой отец когда-то играл, был как любитель, играл на саксофоне, и у него мечта была стать профессионалом, но в жизни у него не сложилось стать профессионалом, и он, наверное, воплотил свою мечту во мне. В детстве Артем часто хворил. Лекари рекомендовали играть на духовом музычном инструменте. Я первый раз заиграл на саксофоне и понял, что это на всю жизнь. Как я только взял в руки инструмент, это и учеба здесь, учеба в консерватории, концерты, фестивали, разные работы, общение с музыкантами украинскими, зарубежными. Это вообще один большой опыт. Одним из наибольших достижений Артем уважает то, что выкладывает в Институте музыки и имеет много учеников. Все, кто любит этот саксофон, милости просим. Есть множество педагогов хороших, и любой человек может научиться играть на саксофоне. Самое главное – это желание. Софон важко тримати в руках, тому починати грати рекомендовано з восьми років. А до того найкращий варіант освоїти ази гри на фортепіано. студенти тут займаються в інституті дуже багато пар, але найкращі студенти уділяють цьому все свободне час. практически это является и хобби, и профессией. Артем пишет музыку и выполняет на саксофоне все джазовые стандарты. В джазе очень много разновидностей. И свинг, и латин, и бибоп, опять же есть фьюжн, фан, очень много стилей. Не могу выделить самый какой-то любимый. Наверное, бибоп я больше всего люблю. Свинг и бибоп. Разная музыка вымогает игры на разных саксофонах. То сколько же их? Ну давайте с вами посчитаем. Это сопранина, сопрано, альт, тенор, баритон, бас и контрабас. Семь. Где-то какому-то композитору вот он представляет себе, что здесь будет звучание альта. Кто-то представляет, что здесь будет тенор. Кто-то представляет, что будет сопрано. Это по вкусу и опять же по стилю музыки. Навчишся грати на одному, тобі підкоряться усі. У Артема їх п'ять.